У центрі міста впав рекламний щит, є потерпілі, повідомляють рятувальники. На розі вулиць Смілянської та Гоголя з металевого стовпа впала рекламна площина розміром 6 на 3 метри. У наслідок падіння травми різного ступеня тяжкості отримали сім громадян. Потерпілі терміново госпіталізовані до третьої міської лікарні. Подія трапилася 6 грудня о пів на 11 ранку. За попередніми даними причиною падіння стала втома металу та сильний вітер. Нині металеву опору демонтовують. Власник компанії, якій належать бікборди Сергій Кудактін миттєво відреагував на інцидент та вже вибачився у мережі Фейсбук. У зв'язку з подією він розпочинає перевірку стану усіх своїх бікбордів. Планує долучити до цього ліцензійоване підприємство, можливо, навіть з Києва. Також екс-депутат звернувся до міської ради з проханням посприяти у проведенні перевірки надійності усіх рекламних конструкцій міста. Підприємці, що торгують біля ринку, запевняють, борд борду через вітер та зношеність. Сегодня заезжает бетономешалка во двор. А что она сегодня заезжает, если уже магазин построен? Уже все работы по там, закладке фундамента, по, я не знаю, по строительству стен уже все закончены. Вчера по телевизору показывают, что якобы бетономешалка ехала, зацепила этот рекламный щит, якобы из-за него все проблемы. И сегодня бетономешалка заезжает во двор, и тут сразу перекрывает дорогу на выезд этой бетономешалки, и она получается проезжает по тротуару, и ее снимают, якобы сегодня покажут по телевизору, что все-таки ездят по тротуару здесь машины, вот такие большие как бетономешалка. Зачем? Кому этот обман нужен? Кому это нужно все? Зачем? Ну, а ваша думка, Олег, почему все-таки впал в борт? Он упал, почему? Потому что он уже давно там болтался, все это видели, вот. И городские власти, наш с исполком, с их му муниципальными службами просто закрывали на это глаза. А, нужно, а люди уже давно писали, а люди, прохожие, которые живут в этих домах, сверталось. Там есть и заявление в милицию, есть и заявление, по-моему, и в горосполком по поводу этого рекламного счета. Есть заявление, но ну, это так говорят. Вот. Но даже я тут стою торговлю, торгую, я вижу, что когда порывы ветра, он постоянно болтается. Он болтается, болтается, люди ходят, дети маленькие ходят. Вы представляете? Но ну, сейчас будут искать крайне. Как кто будет крайне? Ну, найдут крайних частных предприятий например. Те, кто торгуют. Якобы они создают толпу, а рекламные щиты падают и э, травмируют этих людей. То есть, а тот, кто действительно поставил этот рекламный щит, прямо на тротуаре. Смотрите, его поставили прямо на тротуаре. Он стоит прямо на тротуаре. Ну, где логика? Где логика? Прямо на тротуаре стоит Гоголя Смелянска, порыви ветра, ходят дети, бабушки, мамы. И вот произошла трагедия. Кто-то должен за это нести ответственность. Кто-то же должен понести. А сейчас вот... Я вчера был, но я как раз перед тем, как это случилось, я уехал буквально за 7 минут. Тут был вот человечек. Армен, подойди сюда. Да подойди, что -то это самое. Вот. Вот этот человечек, он все это видел, вот возле меня стоял. То есть видок, да, все это да. случилось? Скажи, пожалуйста, действительно, чего это на вашу звуку стало, и сколько людей пострадало? Ну, пострадало где-то человек 15, половина из них как бы ушли, отказались от госпитализации. А ну, как бы людей мы подняли этот рекламный щит, и другие люди помогали вытаскивать людей из этого завала. Помогали как раз те, кто здесь работает, те, кто торговал. Да. Вот эти люди Которые, помогали. А приехал в горе с полком, мы пропиарились, тут якобы они тут что-то тоже пытались. Я так да. разумею, вас да. разогнали с места торговли, вы не этим? Да, нет, нас не... никто нет. не разгонял, пускай мы торговые. Ну, пускай даже шлипаете. мы не будем нет, торговать. Нет, у меня договор пускай... аренды. У меня договор аренды, я не торгую. Следствие да. будет правильно. Как положено, а не так, что бетономешалка сейчас заехала, начинается уже, как всегда, как происходит в этой стране. Да, и столько, больше двух месяцев не ездили никакие машины здесь, а сегодня, когда снимают опору, проезжает бетономешалка. Ну зачем? Кому этот цирк нужен? Ну кому? Кого не хотят обмануть? Ну кого? Зачем? И тем более бетономешалка заезжает во двор, там она спрятана, тут перекрывает дорогу на выезде, тут якобы укладчики укладывают асфальт, и бетономешалки некуда выехать, и она едет по тротуару и выезжает по тротуару прямо на Смелянскую. Но в цирк-то и водит.